Панголинами, как своими животными. Мы говорим с ней о разных проблемах охраны природы. И она выбрала миссию по спасению панголинов, например. А вот Ария, она любит слонов, но также неравнодушна к жирафам. Так что мы думаем, что когда они подрастут, у нас будет эксперт по панголинам, эксперт по жирафам и эксперт по слонам. А Грэм, очевидно, эколог по водно-болотным угодьям и специализируется на фламинго. Так что у нас в семье, возможно, полный состав по охране дикой природы. Мне кажется, это здорово. Наши будни и жизнь нашей молодежи переплетены. Та работа, что вы делаете, оставляет наследие для ваших детей. Для Арии это также наследие. Все матери могут понять друг друга. Нас связывают наши сердца. Рождение ребенка – это дар, как и само материнство. Мы выкармливаем и растим своих детей, будучи одновременно чуткими и сильными. И если люди хотят защищать нас, важно, чтобы их потомство понимало нас. Мы видим, что решение не так-то просто реализовать на практике. И в таких местах, как это, здесь многое происходит за кулисами. Я управлял двумя лагерями для ЭКУ. Макета Макс Байчен, координатор категоризма ТЭГИСа. Еще один лагерь мы называем научно-исследовательский. А штаб-квартира находится здесь. Каждый день я прихожу. Моя работа заключается в том, чтобы следить за тем, чтобы деятельность в лагере или работа, или полевые мероприятия выполнялись каждым человеком в соответствии с заданием проекта ЭКО. Итак, во-первых, мы приходим сюда. В понедельник мы встречаемся и обсуждаем, что каждый сотрудник будет делать в течение недели. Так что, по крайней мере, в эти дни нам не приходится бегать за отдельными сотрудниками, чтобы узнать, чем они занимаются, и все такое. У нас есть гарантия о том, что конкретный человек делает то-то и то-то, и в лагере, и в лагере в основном заботятся о том, чтобы в нем было все. У нас есть сад, и мы следим за тем, чтобы в нем выращивали овощи, например, чили. Так что, да, мы просто следим за тем, чтобы это место выглядело красиво. А еще кто-то кормит персонал. Как они выполнили свои обязанности. И следит за тем, чтобы он не было. Я тоже обхожу лагерь, чтобы выяснить, какие вещи в нем испорчены, и если они есть, то я связываюсь с обслуживающим персоналом, чтобы убедиться, что они будут вовремя отремонтированы. Например, если водопроводная труба, то я попрошу или заказов. Например, в плане заказов я слежу за тем, чтобы в лагере было порядок. Я проверяю все ресурсы, необходимые для лагеря. Я созваниваюсь с офисом, чтобы убедиться, что все, что я заказываю в лагере, согласовано и отправлено в определенный период. Что касается полевых работ, то мы работаем с фермерами 4 разных деревень. Мы обучаем их новым методам ведения сельского хозяйства, которые мы называем водоохранным земледелием. Теперь мы называем это сфероосознанным земледелием.
огонь, который должен постоянно гореть. Подмечая в повседневную жизнь и задачи команды EcoExist, мы убедились, что именно надежда помогает им в
были настолько большими, что просто приковывали наше внимание. Стоит только увидеть слона, и все вдруг меняется. И тогда ты думаешь, вот, это сон. Это сон. И это то, что было частью моего детства. Они выросли в тех же местах, что и мы. Знания о Дельте и ее богатствах передавались им из поколения в поколение от их предков.